Доброе утро, дорогие девочки, дорогие зрительницы. У нас утро солнечное, морозное утро. Я иду на работу. Сегодня немножко попозже. Прохожу мимо театра юного зрителя. Наверное, здесь уже готовят какие-то спектакли новогодние. И выключили фонтан. И включают вечером гирлянды. Красота! А у нас, посмотрите, какое солнце. И снега совсем нет. Просто совсем нет снега. Ну, не знаю. Морозов сильных еще нет. Поэтому, ничего страшного, я думаю, нет для растений. Но снег будет. Я надеюсь, он будет. Но попозже. И мы встретимся с вами сегодня, конечно же. Но уже чуть позже. У нас уже на Кирова украшают елочками настоящими, натуральными. Вход в ресторан. Смотрится очень красиво. Ну, так, знаете, на улице стоять. Украсили гирляндами. А там они в кашпо стоят. Хочу зайти в магазин Фикс-Прайс, который находится на Кирова. Посмотреть, что здесь новенького. Что интересненького. Возможно, что-нибудь куплю. А может быть и нет. Посмотрим. У меня есть одна хотелка. Но будет она там или нет? Зашла в Фикс-Прайс, кое-что купила. Покажу обязательно свои покупки. И смотрите, Кюхенленд. Это у нас в центре на Кирова. Новые все товары подвозят. Красивые такие, смотрите. Здесь у нас или салатник, или конфетница, или фруктовница. Дерево интересно сделали. Подвели к нему гирлянды и шарики повесили. Здесь стенд с новогодними что это? Подушечки. Тарелочки очень красивые. Тарелки у нас 1200. Очень красиво. Сейчас приближу. Смотрите, какая она. И подтарельник также рядышком стоит. Интересно, елочки сделали. Но мне кажется, это уже готовые купили и поставили. Навряд ли кто-то делал. И уже новогодняя сервировка. Туда заходить не будем, потому что я уже из Кюхенленда показывала. И из этого, и у нас на третьей дачной. Там часы красивые, подсвечники. Ну, подсвечники у меня есть. Часы у меня тоже есть. И смотрите, какой симпатичный, такой большой, крупный фонарик. У нас уже украшают Кирова магазины. Украшают гирляндами, елочками, все что угодно там. Даже вот обувной магазин. И тот сделал себе украшения из гирлянды елочные. Ну, а вечером очень, конечно, красиво. Но на выходные перед Новым годом, конечно, мы с вами сходим, посмотрим красоту. Видите, как украсили. Вроде бы не затейливо, но в то же время и что-то по-новогоднему. Приближение Нового года не чувствуется у нас. Посмотрите, у нас снега совсем нет. От слова совсем. Розы подстригли, укрыли. Нет, я вас обманула. Вон там вот небольшая такая прям проталинка. Видите? Немного снега. А так снега нет. Но все равно морозец есть. Утром минус 15, я иду на работу. А днем 9-10. Подошла посмотреть, какие еще новые подарки здесь сладкие привезли. Разные. И цены на них также разные. Смотрите, какая красота. Конфетка. Здесь у нас Дед Мороз, Снегурочка. И с обратной стороны прописано, до какого срок годности. И какие конфеты входят. И состав в конфетах. Так, вот такие вот у нас 579. И вес прописан 250 грамм, 240 грамм, 182 грамма. Ну, короче, всего-всего-всего.
И еще здесь, смотрите, что я нашла. И это у нас что такое? Сейчас, пока с вами разговаривала. Так, это, по-моему, под подарки какие-то баночки. Смотрите, с ангелочком, с домиками. Да, 190 рублей и 157 рублей. Вот такие вот красивые. Мне они понравились. Опа, главное, чтобы еще не уронить. Потом вот такие вот коробки по 170. Туда тоже можно подарки положить. Гномики, бабы-ёшки. Так, 1599. Но сейчас скидка на них. И смотрите, какой стенд. Такого стенда не было. Здесь у нас мишки. Я с тележкой ездю. Мишки вот такие вот симпатяшки. У них утяжелитель на ножках, на лапках. Они прочно стоят. Так, а цена? Цена 654, а зайчики вообще красивые. Мне зайцы как раз подходят под интерьер с золотыми сапожками. Так, здесь у нас гном Кузьма, 1012 зайчики. Но тоже, в принципе, неплохие. Но, по-моему, слишком блестящие. Очень блестящие. Белочки. Красивые. Так, а вот веточки, которые в прошлом году были такие, знаете, хрустальные, что-то я не увидела. Сейчас еще раз с вами пройдем, посмотрим, может быть, увижу. Вот мишки, симпатяшки. 449 рублей. И как бы все. А, вот еще гномы. Гномики. Ну, гномики мы с вами делали в прошлом году. У нас вообще просто красотуля. Гирлянды вот такие вот разноцветные. Но в одной гирлянде только один цвет. Вот такой вот очень красивый. Вот этот вот тоже красивый. А цена 170. Сегодня скидка. И маленькие игрушки, шарики. Тоже в одной упаковке. Такая вот упаковочка. 59 рублей. Мне кажется, прям классно. И можно различные, допустим, декор сделать. Упаковка, пакеты. Давайте посмотрим, какие здесь есть. Пакеты вот такие вот симпатичные. 71 рубль. Мишка прям красавец. Мне кажется, это один пакет остался здесь. Такой красивый. С зайчиками везде есть. С маленькими, с большими. И упаковочка. Упаковочка вообще просто красота. Так, а здесь, кстати, вот такие вот пакеты модные сейчас под, ну, как бы под натуральную бумагу. Да. Различных пазл, подарков. Так, а здесь у нас что? Салфетки. Смотрите, какие красивые. С оленями. Так, со снегирями. Не знаю, я, наверное, вот таких вот оленей возьму. Здесь сколько штук? Так. Размер 33 на 33. А сколько их здесь? Не вижу. Не вижу. Цена 200 рублей. Так, и обычные салфеточки. Просто обычные. Есть со снежинками, с елками. И хочу показать вам зайчиков. Смотрите, какие в Ашане кружки с зайчиками. Принцесска. Хулиган с Новым годом поздравляет. Вот такой вот кролик очень красивый. Такой вот, знаете, лаконичный, спокойный. Так, а цена на него 90, ну 100 рублей, в принципе. Мне кажется, на подарок можно купить такого. Так, что еще? А, по-моему, больше ничего такого интересного нет, только вот такие вот. Ну, вот это вот детский вариант. Так, что здесь? Здесь на прозрачном стекле елочки, котики. Кстати, с котиками очень мало. А вот такие вот крупные большие бокалы, кстати, сейчас я пока этот повешу, а то у меня рука занята, будет 100 рублей, мне кажется, нормальная цена. Так, вот такие вот еще симпатяшки. Мне нравится такой цвет, прям обалденный. Так, цена 159 рублей. Вот этот цвет
смотрится не очень красиво. Ну, я не знаю, как вот цвет назвать. И кружечка сама тяжелая такая, 380 миллилитров. И прям такое бутылочное стекло. Уже к кассе собралась и увидела здесь, посмотрите, какие интересные свечи. Вот на темном, наверное, лучше будет видно. Ангелочек. Ну как его зажигать, прям я даже не знаю. Так, потом вот такой вот ангелочек. Елочка, это все свечи. Елочка 159 рублей, свеча. Но ее еще можно зажечь, ладно. Но ангелочка, я прям не знаю. 129 рублей вот такая елка. Зайчик. Симпатично смотрится. Так, заяц 339. И вот эти тоже все свечи. И мандарин за 99 рублей, 99 копеек. Маленькие мы покупали в ленте, по-моему, большие, а здесь поменьше. И вот такая вот сова. Сова тоже свеча. Цена на нее 679 рублей. Но она тяжелая. Так, а здесь у нас яблоко. Яблоко белоснежное и шишки. Никак не уйду я из Ашана. Так, здесь вот шарики. Есть поменьше и побольше. Шар диска называется. 162 рубля. А не по скидке он 190. Вот есть меньше, есть больше. Посмотрите, какой красивый. Вот его можно просто куда-нибудь подвесить, и он будет так вот переливаться. Надо подумать, куда мне повесить. И есть различные ягодки. Они по 51 рублю. Но они маленькие. Прям здесь малышки такие. Не знаю. Ну, можно, наверное, в какую-нибудь композицию. Вот это вот симпатичное. Куда-нибудь. Так, ладно. Я все. Через конфеты пройдем, посмотрим, какие конфетки. Не заостряя, правда, на них внимание, но цены указаны за 100 грамм. 39, 45, степ, 42. Орешки, сухофрукты, печенюхи докладывают. И здесь крупа. Крупа различная для того, чтобы вы сами могли набрать сколько хотите и чего хотите. Если хотите, без упаковки. Без упаковки подешевле. Цены 18, 11, 28. И что ты собираешься с рыбой с этой делать? Ну, во-первых, ее почистить, а потом съесть. Будем кушать рыбку? Да. Это Вместе с яблочным какого соком. копчения? Это, наверное, холодного копчения, я не знаю. Что ты именно массажируешь? А чтобы легче эта шкурка снималась, ее надо постучать по столу. Не надо стучать по столу. Вот, она раз, вот уже начинается отделяться. Девочки, вот кто-то издевается над рыбой, а только Александр. Но она не икорная. Нет. Ну и сегодня, девочки, будем украшать камин. Украшать камин будем зимней сказкой. Будет как в сказке. Так, я покупала вот такую вот веточку. Она под цвет розового золота и жемчуг. Очень красивая. В пару к вот этим вот бабочкам. Затем у меня здесь веточка, которую я изготавливала сама. Снежная такая, нежная, красивая. Бусы. Бусы вот эти вот покупала в магазине Fix Price. Девочки, обратите внимание, они очень красивые. Нежные, такие перламутровые. И в магазине Ашан продаются бусы под жемчуг. Гирлянда. 2 оленя у меня есть цвета золота. Подсвечники. Внутри они под золото, снаружи они под серебро. И когда там горит свеча, то очень красиво смотрится на серебре золотом. Вот такие подсвечники мы делали вместе с вами. Пару подсвечников в пару к елке. Мы изготавливали с вами елочку из зеркал,
елочка из зеркал, поэтому и подсвечники были у нас такие же. И в контейнере у нас чего здесь только нет. Снежинки вот такие вот. Они вообще нежненькие такие, воздушные. Ими можно украсить не только камин, можно украсить и окна. Они будут хорошо смотреться. И, допустим, когда вы будете проветривать комнату, они будут так нежно-нежно колыхаться. Также здесь у нас и красивые шарики. Покупала для камина и для елочки. На елочке, по-моему, точно такие же шары. Они прям переливаются, блестят. Пенопласт очень легкий и красивый. Упадут, если не разобьются. У кого животные, допустим, кошки, они же ведь хулиганистые такие. Рекомендую. Ну и здесь у нас тоже красивые синие под сталь. Сталь с синевой игрушки. Короче, будем украшать с вами камин. Ну, давайте посмотрим, что у нас получилось. Я уже зажгла очаг. Посадила на очаг греться птичек. В прошлом году мы с вами делали очень красивый венок. Ну, на мой, по крайней мере, взгляд, новогодний веночек с домиками. По бокам у нас стоят подсвечники. Они из магазина Fix Price. Очень красиво смотрятся. И недавно в одном из магазинов увидела для декора такие же точно подсвечники. Свечи фальш-свечи. Очень красиво смотрятся, когда зажигаешь вечером. Ну и давайте посмотрим украшения. По бокам я развесила серебристую, белую с серебром гирлянду. Очень красиво переливается. Развесила сосульки. Когда гирлянда зажигается на камине, сосульки прям поблескивают, как на морозе. Бусы очень красиво смотрятся. Сделала по длине разные. Также развесила здесь снежинки с капельками. И сверху у меня веточка. Веточка вот эта вот заснеженная, с бусинками. Олень сидит. И по бокам у нас золотые олени, цвета золота, вернее. Очень красиво смотрится. Немного захвачу картину. Картина была изготовлена мной как раз для гостиной. Думаю, что получилось неплохо. По бокам у нас бабочки. Вот я еще думаю, возможно, шарики немного сюда, шариков добавить, таких, знаете, синих, чтобы цвет дало. Ну и у меня в руках вот такие вот веточки красные. При желании можно, конечно же, их добавить. Сейчас вот так вот я их сюда размещу. Можно не добавлять. Здесь уже знаете как? Добавили, отошли, посмотрели. Понравилось, не понравилось, убрали. Я вообще красный цвет в декоре не люблю. Ну, единственное, свечи, потому что свечи в золотом, в цвете золота подсвечники смотрятся очень красиво. Хотя тут недавно видела свечи такие же узкие, удлиненные, они были цвета золота. Но с нашим подсвечником они сольются в цвете, поэтому думаю, что будет не очень. И не приобрела их. Красный цвет не люблю, но пусть гармонируют вот эти веточки с пуансетти, которые подарили детям. Ягодки будут, мне кажется, смотреться неплохо. Тем более у домиков крыша,
красного цвета. Я специально даже не декорировала, не закрашивала. Думаю, если будет все белое, тоже не очень хорошо. А на веночке смотрится с красными крышами. Тем более у нас здесь, смотрите, снежок поблескивает на крышах. И вместе с пуансетти смотрится хорошо. Я так думаю. Хотелось мне добавить немного золота. Все никак не уберу и даже не знаю, убирать или нет тыквы. У них тоже хвостики и листики золотого цвета. Но, наверное, я их куда-нибудь приспособлю в другое место. Ведь зимой тыквы имеют право быть, так как осенью их собрали. И они зиму могут зимовать в наших квартирах. Сейчас включу гирлянду на камине. Посмотрим, как смотрится с гирляндой. Гирлянда у нас холодного цвета с голубым оттенком. Покупали специально, опять же, чтобы не был белый цвет, чтобы не сливалось с камином. Очень много мне поступает вопросов о камине. На почту: Светлана, не жадничай, поделись, как делала камин. Я, конечно же, поделюсь, мне не жалко. Давайте так, я постараюсь найти ссылку на то, как я изготавливала камин накануне Нового года. Очень мне хотелось удивить мужа в своих способностях. А то он говорит: ты даже розетку починить не можешь. Нет, не могу розетку починить. Для этого и есть обученные люди. Зачем я буду рисковать розеткой? Итак, сам камин собран из ни картона, ни из пенопласта, ни из каких легких воспламеняющих материалов. Здесь у нас все, в принципе, монолитно. Когда мы переезжали, мы его перевозили даже вот в таком состоянии. Единственное, мы его, хотела сказать, утепляли, упаковывали, чтобы не пострадала облицовка. Здесь мы изготавливали вместе с вами из фанеры, плотной фанеры. Такой, можно сказать, прям вот, знаете, плотной, толстой фанеры. Камень облицовочный. Это, опять же, не пенопласт, это именно камень. Кирпичики. Там, где у нас очаг, за очагом зеркало. У меня было такое вот узкое зеркало, а по бокам оставались места. Я разбила зеркало, которые продавались в фикс-прайсе, наклеила, затерла затирочным материалом остатки, промежутки. И также сделала на основании тоже такое битое стекло, как бы, и тоже затирочкой. Мне кажется, получилось очень симпатично. Вместе с гирляндой, с подсветкой. Уютно. Когда украсим полностью квартиру, я вам обязательно покажу. Ну и, девочки, я решила все же украсить, добавить немного синего цвета, чтобы не было бледненько, так как сама гирлянда, она у нас белая, с серебром и даже с небольшим оттенком розового. Ну и синий цвет здесь прям просился. Тем более на елке есть шары серо-голубые. И поставила композицию «Олени в лесу». Мне кажется, около камина. Не громоздко, но будет также подсвечивать, красиво смотреться. А сегодня я буду на ужин готовить куриные потрошки. Что мне для этого нужно? Куриная печень. Она должна хорошо быть вымыта. Прям вот хорошенечко промываем. И куриные желудочки. Еще мне нужно почистить будет лук и морковь.
Но пока будет жариться печень, пока будут жариться желудочки, я почищу как раз и морковку, и лучок. Желудочки хорошенечко осмотреть, промыть. Они вообще продаются уже чистенькие. И разрезаю я обычно на 3 части. Можно на 2, но мне удобно вот на такие вот порционные кусочки как бы. Пока нарезаю потрошки, то есть желудочки, у меня уже на газ поставлена сковородка и подсолнечное масло я разогреваю в ней. Если какие-то остаются вот такие вот, допустим, шкурочки, я их убираю. Нам нравятся куриные потрошки, ничего здесь плохого нет. Раскупают их, кстати, очень быстро. Продаются они во всех магазинах, и их просто нужно уметь готовить. Потому что если вы неопытны в них, в приготовлении, то они могут быть жесткими, допустим, в данном случае желудочки. Чтобы желудочки были мягенькие и было приятно все это кушать, желудочки мы сначала обжариваем, затем добавляем печень, вместе уже с печенью обжариваем. Ну а пока я нарезаю. Желудочки у меня будут тушиться, обжариваться, а печень я как раз нарежу. Печень режу, сейчас покажу как. Можно обжаривать целиком, вот как она есть. Это куриная печень, она небольшая. Как вы делаете, если вы готовите? Вообще, что вы будете готовить на Новый год, девочки? Что-то такое сногсшибательное или что-то попроще? Так, желудочки я нарезала. Сейчас буду обжаривать, а печень хочу показать. Печень я буду нарезать. Вот смотрите, она вот такая. Я ее также нарезаю на 3 части. 1, 2, 3. И получаются небольшие кусочки. Это если большие кусочки есть, допустим, вот такие вот. Видите? Я просто разрежу их. Или вот, да нет, все они большие, все хорошие кусочки. Ну вот такая вот половинка печени. Я ее буду разрезать на 2 части. Ну а теперь пока обжариваю желудочки. Желудочки обжарились. Обжариваем не до угольков, чтобы они не были такими жесткими. Знаете, когда обжариваешь, они начинают быть жесткими. Теперь добавляем печень куриную. Сразу же перемешиваем все. И когда они обжарятся хотя бы 5 минут вместе, добавим соль, перец, различные приправы. Какие приправы буду добавлять я? У меня в обязательном порядке сладкий перец. Я его очень люблю. Очень хорошо получается с различными блюдами. Но это различные блюда. Это птицы или мясо. Когда готовлю рыбу, я не добавляю перец сладкий. И приправа для курицы. Ну и, конечно же, соль. Сейчас все это обжарим. Здесь у меня чайник стоит. Я его накрыла полотенчиком, чтобы он у меня не запачкался. Потому что стреляет. Вот когда я открываю крышечку помешать, стреляет. Огонечки я делала небольшой. Прям небольшой. Сейчас еще раз хорошенечко перемешаю и закрою крышечкой. Пока обжаривается у нас печень и желудочки, я уже натерла на терке, на крупной прям терке сделала морковку. Ну и лучок. Лучок, как обычно, ничего особенного такого. Пополам и нашинкуем. Единственное, что потоньше, чтобы оно было посимпатичнее, не грубовато было. Сначала морковь будем обжаривать вместе с печенью и... Так, сейчас у меня не сгорит. С
печенью и желудочками, а затем уже лук. Поэтому на одну тарелочку я кладу и морковь, и лук, но в разные стороны. Я всегда сначала, вот даже если суп готовлю, я запускаю сначала морковь, затем уже лук. Ну а пока у меня все это будет обжариваться, сейчас мы с вами приготовим творожники. Купила я творог. Мне показалось, что он прям такой, знаете, хорошенький, свеженький. Я даже покупала на рынке, я даже нюхаю и прошу попробовать. Правда, серьезно. Пробовать дают одноразовыми ложечками. Мне дали ложечку, я попробовала и ее выбросила сама. Продавец ее себе не забирает для того, чтобы выбросить. Стоит рядом такая урна, ведерко симпатичное, розового цвета. Так вот, очень классный, прям замечательный творог, очень даже вкусный. Я его уже попробовала со сметаной. И сметану купила, а сметана, знаете, еще сливки. Еще она не загустела, завтра будет вообще густая-густая. Так, ну что, у меня здесь творог килограмм. Нет, не килограмм, наверное, 800 грамм, потому что я сделала себе, прибежала голодная, сделала себе немного творога со сметаной, с сахаром. Так, ну, значит, где-то грамм 800 творога, 2 яйца, сахар. Все, девочки, делаем по вкусу. Ой, одной рукой. Вот. Сахар и мука. Мука у меня всегда уже в контейнере просеянная. Сахар берем по вкусу, как вы захотите. Можно даже делать и без сахара. Но нет, я немножко добавляю. Не перебарщиваю, конечно. Добавляю сюда 2 яйца. Я всегда на килограмм добавляю 2-3 яйца. Но сегодня 800 грамм, поэтому 2 яйца. Сахар по вкусу. Ну, не знаю, сейчас посмотрим с вами. Ложечку достану. Так. Вот одна ложечка и вторая. У меня будет тогда 2 ложки сахара. И достаточно. Кстати, кто еще вдруг не купил, я думаю, все уже купили в магазине Fix Price вот такие вот красивые баночки новогодние. Не просто настроение на кухне. Они такие яркие, красивые. Мне, допустим, в квартире ничего яркого нет. Но вот на кухне эти баночки, прям тем более с текстильной картиной, смотрятся очень контрастно. Знаете, спокойно и яркие. Так, то обязательно купите. Я к чему клоню? Все, что хотите. Можно сюда даже мелкие печенюшки, крекеры. Можно соль, если в таких объемах вы пользуетесь солью. У меня вот соль маленькая соломка. Так, немного муки. Можно вместо муки, знаю, добавляют манку. Но не знаю, как-то сегодня вот я взяла муку. Так, наверное, достаточно будет. И все перемешиваем. Перемешиваем и формирую такие биточки, творожнички. И обжариваем. Обжариваю я на маленьком огонечке. Ну, а по ходу, пока у меня здесь жарится все, шкварчит и пахнет. Вкусно, девочки. Можно с макарошками, можно с вермишельками, можно с картофельным пюре, с гречкой, с рисом. Вот подходит к любому гарниру. Так, но здесь я перемешиваю, формирую. Время остается полчаса до ужина, я должна успеть. А ужин, между прочим, готов. Сейчас накрываю на стол. Итак, это моя порция. Здесь у нас макарошки. Конечно же, печень плюс желудочки. Очень вкусно, с морковью, с лучком. Сбоку я положила, здесь у нас кабачок я жарила. Оставался один кабачок, и, здесь его нужно пожарить. Можно в духовку, конечно, но мне не нравится в духовке. Он когда такой, знаете, распаренный. Немножко обжарила, его обжаривать совсем чуть-чуть. Ну и смотрите, конечно же, творожники, сметана, сок и помидоры в собственном соку. Здесь
Если Александр захочет, еще может добавить себе. Кстати, вот эту форму покупала в светофоре. Не пробовала, девочки, ее еще в духовке, в микроволновке, боюсь. Если кто покупал, вот с такой крышкой, сейчас покажу. Я показывала свои покупки. Вот такая вот крышечка. Была еще розовая крышка. Я выбрала синюю. Если вдруг вы ставили ее в микроволновку, как она себя там повела? Такое, знаете, плотное стекло, но, не знаю, ничего не было указано. Всем приятного аппетита и приглашаю вас к себе на ужин. И, конечно же, на творожнички с чаем. Можно еще и кофе. Александр обязательно вас угостит и кофе. Он у нас вкусный. Всем приятного аппетита. Александр, Да, я слушаю. пошли, пошли. Накрываю на стол. Я уже Александру на стол поставила, но я свою порцию вам показала.